Я прилетел в Египет, чтобы отправиться в путешествие на велосипеде. Я планировал добраться из Шарм-эль-Шейха в город Дахаб, из Дахаба отправиться в Каир, из Каира в Луксор, а из Луксора добраться до Сафаги, чтобы затем переправиться в Саудовскую Аравию на пароме через Красное море. Маршрут был порядка 1500 километров. О том, как мне все это удалось, в этом и других видео. Приятного просмотра. Все, ну вот и сборка велика окончена, сумки навешаны. Осталось дождаться рассвета и можно ехать. Честно говоря, уже не терпится поехать по новой местности, прокатиться, посмотреть, что там и как. Сейчас еще немножко осталось до рассвета, часа 2, наверное. Сейчас думаю всего здесь немножко постелить, вот пенку постелить, здесь подремать, думаю, чуть пару часиков до рассвета. Рассвет где-то в 6, там в 6:30. Всем доброе утро. Вот на улице сейчас немножко рассвело уже. Вот так вот. Еще немножко полежу и буду вставать. Все, добро пожаловать в Египет. Вышел с аэропорта, сейчас прям чувствую, что сейчас катну прям классно. Там такие виды офигенные. Пустынные виды. Там сейчас закатик. Ой, рассвет точнее, рассвет. Я покидаю Шарм-эль-Шейх, выезжаю из курортной резервации и двигаюсь сейчас в сторону города Дахаб. Это ближе туда, границы с Израилем. Непривычный вид, пустынный. После Турции так вообще. Дороги вон какие широкие, ровные. Я еду по новой стране на велосипеде. Арабская ночь. Сразу напомнила. Да, интересно, где меня сегодня ночь застанет. Сколько еду, пока вообще никого. Вот слева-справа какие-то объекты, не знаю, что это за объекты. В общем, не получилось проехать, там забор оказался. Возвращаюсь обратно. Посмотрите, какие дороги просто идеальные. Ровные. Короче, меня не пустили. Там, в общем, был блокпост, и мне разрешили ехать на велосипеде, типа опасно. И они думали, что со мной делать. В общем, там собрали целый консилиум, решали, что со мной делать. Вот, и остановили машину. В общем, я загрузил велик сюда и сейчас еду с мужичком до Дахаба. В общем, он говорит, что из-за войны, в общем, такая ситуация, что вот пришлось, в общем, на тачке ехать до Хаба. Потом я не знаю, что дальше там будет. Короче, довезли меня в Дахаб. Здесь очередной этот чекпоинт. Мне уже мурыжу здесь полчаса, все, wait, ждать кого-то надо, блин. Не пускают, короче, меня здесь так просто ездить. Чекпост. Это, короче, какая-то жесть. Я вот сейчас еду в сопровождении с полицией сзади. Меня промурыжили там около часа, наверное. Все время говорили ждать кого-то надо. Здесь нельзя вообще свободно перемещаться по Египту. Вот, и только сейчас от меня отстали эти полицаи, ждали, пока я доеду до какого-нибудь отеля там, или кемпинга. В общем, я им сказал, там какой-то рандомный, просто на карте выбрал. Они всю дорогу за мной ехали, и мы приехали в один, там, не назвали цену, там, загнули вообще, там, очень дорого. Потом в другой приехали, вот сейчас я здесь договорился с мужичком, в общем, за $5. Ну, вот за $5 вот такая вот комнатушка здесь, в Дахабе. Всем доброе утро, посмотрите, вчера где я остановился, вот здесь меня сопроводили вчера вот в это место. Смотрите, здесь какие сзади вот прекрасные цветы. В общем, решил еще на один день задержаться сегодня здесь, заплатить $5, поездить, посмотреть. По атмосфере напоминает, вообще здесь так душевно, приятно. Там вон прекрасное море. Вон, посмотрите, какая красота над моей дверью. Замечательно вообще, прекрасное место. Вот она, набережная Дахаба.
Red Sea, набережная Дахаба, много велосипедистов. Впереди горы. Я на своем роуд-байк с тоненькими колесиками по песку, по пустыням. Нужно было поменять, конечно. Ну ладно, сейчас посмотрим, как все пойдет. Да, вот по атмосфере очень Гоа напоминает. Такая же атмосфера спокойствия. Творческая атмосфера такая. Хай. То, что мне нравится еще здесь, так это, что не нужно смотреть погоду. Здесь стабильно всегда солнце. Стабильно светит солнце каждый день, никакого дождя больше. Хватит в Турции насладился с этим дождем. Вот, теперь здесь красота вообще просто для путешествий, идеальная погода. Не так холодно, не так жарко. Сейчас градусов 22, может 23. Красота. Смотрите, сколько там кэмелов. Я сейчас заехала, здесь называется Лагуна Бич. Здесь такая коса длинная получается, море с двух сторон, слева, справа. И там молния фигачит, сейчас только что видел. Офигеть, думал, здесь вообще не бывает дождей. В общем, здесь меня дождь достал, посмотрите, что. Холодно, холодно стало, там молния фигачит. Фига себе вообще. Дождь меня преследует просто в этом путешествии. Так вот сзади, видите, как они там прячутся с такой тонкой занавеской. Такая занавеска ничего не выдержит. Смотрите, какие просто массивные, такие огромные скалы. У меня почему-то был такой стереотип, что Египет, он весь плоский, здесь нет гор. Оказывается, нет, есть. Вы только посмотрите, куда я сейчас заезжаю. Царство скал. Красота невероятная. Они все туда едут, куда и я. Вон сколько их там. Все прорываются туда. Да, здесь только на квадроциклах и ездить. Не на велосипеде с моими покрышками. Зелень, оазис посреди гор. Красотища, конечно. Вот там сейчас все эти уезжают люди, ну и хорошо. Но людей, кстати, не очень много так. Невероятная красота. Как могу это описать? Никогда ничего подобного я не видел. Это просто замечательно. Просто вообще какое-то уникальное место. Уникальнейшее место. Здесь еще, знаете, такой запах, вот как в бане пахнет, когда только заходишь в парилку и не травами, а вот этими, как такой вот сухой, сухим таким вот воздухом. Там, не знаю, досками или чем-то, но вот здесь также. Прям такой же запах. Вот здесь, конечно, можно было где-нибудь с палаткой, но я боюсь камнепада здесь. Он очень вероятен. Какой-нибудь камень свалится. Если вот здесь хотя где-нибудь, то может и не дойдет. Но здесь место такое, тоже приезжают здесь часто сюда. Ну ночью, думаю, никто не поедет, конечно. Ну, собственно говоря, финиш. Дальше уже я не полезу, конечно, по скалам по этим. Да и нет необходимости. Супер. Вообще.
Здесь такая тишина, просто мне на уши давит, звенящая тишина. Я такого давно не испытывал. Это надо чувствовать. Интересно, что вот это такое. Похоже на соль. Реально соль. Офигеть. Неожиданно. Вот здесь везде повсюду такие костры. Это бедуины здесь. Они готовят, жгут, готовят, чай делают. В общем, вот повсюду здесь такие вот костры. Костры жгут. Сейчас вот забрел в каньончик. Вон везде такие вот кострища. Думаю, сейчас уже буду выезжать, уже скоро будет темнеть, потому что время 4:30, здесь темнеет рано. Закат уже в 5:09 показано, вот сегодня смотрел. Так что сейчас буду выезжать, поеду дальше в обратно, в общем, в Дахаб поеду, ну, в город сам. Там что-нибудь перекушу и буду думать уже насчет завтрашнего дня, куда меня судьба кинет. Ну что, приключения начинаются. Мне сегодня нужно доехать до Каира, это 500 километров. На велосипеде этого сделать не получится, потому что здесь везде блокпосты. И, то есть я буду сейчас прорываться как-то на попутках. Вот, либо доеду вообще до блокпоста, и там мне опять смогут поймать машину также в сторону уже Каира. Он сейчас звонит полиции, чтобы опять меня сопровождали. This is easy for you. He go with you to checkpoint outside and he look for car for you. I think more easy. Okay, okay. Now I'm going by bicycle to check checkpost. Huh? I'm going by bicycle to checkpost. No, this is the guy. The guy he come to you and he go with you to the checkpoint outside. I need to wait. After this, he look for taxi for you to Cairo. Okay. Yes. But or you go to the company here. You book bus. You go with the bus. But bus it's for money. You need. I You don't need money. free or what? Yeah, I don't have money. ودي على القاهرة مع العجلة. I think this you go with bike. I think. Bike? Yes, Cairo. You need a lot of time, huh? Yeah. Maybe 5-6 days. But it's impossible. They said me it's impossible by travel bicycle on Egypt because too much block post on the way. Checkpoint, yeah. Все, в общем, опять сзади полицаи за мной едут, сопровождают меня до чекпоста. Дальше посмотрим, что будет. Это вообще очень напрягает, когда кто-то сзади за тобой едет. Меня так просто не отпускают. Я только собрался уезжать, этот мужичок, хозяин, позвонил полицейским, и они приехали за мной. За мной едет аж 2 машины, 2. Капец, вообще это так напрягает жестко. Все, подъезжаем к чекпосту. remember 3 ايام انت مزعق فين؟ ما انا اللي كنت مع علي. هنا ولا كنت هنا ولا كنت فين؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. Where you go? Кайро. Кайро? Ждем. Приехали на чекпост, ждем. It will take you to شرم الشيخ. Yeah, okay. كمين شهر. عارف انت كمين شهر؟ ايوه. مدخل شهر بس. We can put here bicycle. Okay.
No, no. It's better this side. This side. Can we? قلت له انت اديتوا له فرصه اصلا. Yeah, it's better this. This. فعلا والله على الفاضي والله. Yeah. Thank you. ده مخالفه بعد الشله اللي كان عليه. شكرا. Yeah, thank you. Thank you. خلاص يا ابني امشي. Can I go out? استنى اعتذر محمود حسين محمد. يا عم انت في ايه يا عم؟ يا عم انا بشحت منك. وانت في ايه؟ انت بتعاملنا ليه كده؟ انا ما عندكش وحش. انا بقول لك رايح الشرم انا وجاي وزميلك بس انت ما كل عامل عمل هتدفع 100 جنيه ولا وجايب الراجل اللي مديونه للشرطه ببلاش. هتدفع ولا مش هتدفع؟ يعني عافيه؟ انا في بيني وبينك ورقه وقلم، هتدفع خير. يعني انت عايز تدفعني 1000 جنيه؟ يا باشا هتدفع خير. This? لا لا كويس. Так вот весело едем. Салам алейкум. Can I... Все, после многочисленных этих всех чек-постов, блокпостов меня посадили в автобус. Сейчас я сижу уже в автобусе здесь. Как я понял, уже до Каира, скорее всего. Я вот сейчас еду и понимаю, что здесь вообще ничего нету. Вообще. Как здесь реально на велике. Сколько воды нужно брать с собой, чтобы проехать эту пустыню. Короче, прибыл я в Каир. Сейчас надо до хостела ехать еще 11 километров. Вот так здесь автовокзал выглядит. Капец, конечно, приключения вообще. С меня там просили еще плату 15 евро за проезд. Короче, жесть. Там еще долго проверяли нас возле Суэцкого канала. Там почти час там торчали. В общем, время уже почти 11 часов. Сейчас мне нужно доехать, в общем, до хостела по ночному Каиру. Мама! Все сигналят что-то. Это какая-то Индия номер 2, реально. Светофоров ровно 0. За всю дорогу это первый светофор, представляете? Всем доброе утро. Вчера я остановился в самом центре Каира в хостеле за $8. Посмотрите здесь, как все выглядит. Такая вот комната, 5 кроватей. Здесь такой, конечно, вариант трешовенький. Можно за $8 отель найти. Хостел в таком старом доме. Сейчас покажу, как выглядит. Там классный лифт есть. Это фишка этого хостела. Розетки здесь, ну, еле живые, в общем. Дело, я не знаю, вообще чистое или нет. Ну так, в целом, в общем, нормально одну ночь провести. Вот, здесь вообще все кровати были заняты, кроме вот этой одной. Ну так, конечно, сюда напихали прям много кроватей. Вот. Сейчас я пойду вам покажу. Классный лифт. Это вот внутренний двор этого дома. Многоэтажный дом. Вот так здесь все выглядит. Вот, смотрите, какой здесь лифт классный. Так, хопа, дверки открываются, здесь маленькие такие. Заходишь, двери закрываешь. Ой. Вот. И куда? Сюда. Вообще просто супер.
Класс вообще. Шикарно, шикарный лифт. Обожаю такие старые дома. Интересные. Этому дому сказали больше 70 лет. Смотрите, стекла нет вообще. Все, приехали. Также открываем, выходим. Вот он, Каир, уже при свете дня теперь. Сейчас не стоит прорываться 15 километров до другой гостиницы к Андрею. Чувака встретил, которого в Шарм-эль-Шейх. Сейчас вот до него поеду. Он там в гостинице остановился. На двоих будет по 8, а по 6 долларов будет на двоих. Вот, сейчас по этому безумному опять движению здесь прорываться к пирамидам. Просто вышел, сразу же погрузился в атмосферу египетскую. Классно вообще. Мне нравятся такие места. Капец классно. Я себя ощущаю, как будто в какой-то игре вообще здесь. Блин, вообще супер просто. Такой восторг я испытываю сейчас. Я вообще забыл, куда я еду на самом деле. Я вот сейчас выехал на какую-то центральную улицу. Мне сейчас нужно будет вот туда как-то все это проехать и через Нил ехать на ту сторону по мосту. Я не знаю, как это сейчас сделать. Вот он, пожалуйста, Нил. Давно хотел его увидеть. А вот это Каирская телебашня. Да, очень сильно мне напоминает Индию и Нью-Дели. Поехал какими-то, в общем, закоулками. Я устал по этой дороге ехать. Это вообще сумасшествие какое-то. Как здесь люди живут. Сейчас по пешеходной поехал дороге. Да просто жесть какая-то вообще. В то же время очень интересно и прикольно. Как вам такой контент? На велосипеде по Каиру. В общем, я приехал в другой отель, и здесь я уже вижу пирамиды. Пирамиды, вон они. Завтра я к ним отправлюсь. Пораньше к 8 утра пойду. Сегодня уже не пойду, время уже 2:30. Уже не успею сегодня все осмотреть, поэтому завтра я пойду и увижу пирамиды. И увижу сфинкса. О том, о чем я так давно мечтал. Это вот в самом отеле. Там, в принципе, нечего показывать, обычная комната, стандартная. Вот, здесь так вот. $7 стоит отель по цене хостела, представляете, вот. За комнату $7, и за общую комнату было даже $8, по-моему. Приехали, в общем, на пирамиды.
Пришло время смотреть пирамиды. Вот сейчас, как обычно, здесь сразу нам впаривают всякую фигню. Вот он, сфинкс в тумане. Приехали в такой день. Сейчас еще утро. Стоянки кэмелов. Пирамида в тумане. Какой-то сюрреализм. Пирамида Хеопса. Или пирамида Куфу, что называется. Вот такой вот туман, в общем, сегодня жесткий. Все в тумане. А? Yeah, okay, later. Maybe later? Later. Смотрите, сколько автобусов там стоит. No. Вот потихоньку начинает проясняться. Это вот пирамида Хеопса, самая большая пирамида. Это пирамида Хефрена. Получается, это сын Хеопса. Она чуть меньше высотой, там наверху такой наконечник еще, потом будет видно. Вот опять очередной приставала. Сколько вообще их тут подходит просто. Пока еще туман, но посмотрите, как все это выглядит. Это реально какой-то сюрреализм. Какие-то огромные исполины стоят в пустыне где-то. Там просто такая картина первобытная. Верблюды, пустыня, такие горы, холмы здесь, древние пирамиды. Это действительно, да, впечатляет. Одно из чудес света. Вот уже проясняется пирамида Хефрена с наконечником. Да, когда воочию все это видишь, совсем по-другому все воспринимается, конечно. Не как на картинках. Поднялись вот на обзорную площадку, откуда вот видно 3 сразу пирамиды. Здесь вот полно верблюдов, осликов, лошадок. Сейчас, в общем, иду, хочу посмотреть, что вот там находится пирамида Хеопса, Хефрена, Мекерина. Вот там маленькие королевские пирамиды. Вот здесь нашел такие проходы, не знаю, можно ли туда залезть. Где-то вот стоит решетка, где-то нету. Сейчас посмотрю. Куда-нибудь проникнуть. Может быть, здесь вообще можно под пирамиду куда-нибудь залезть. Тут больше ничего нет, получается. Смотрите, что я здесь нашел. Древние рисунки, надписи. Класс. О! Здесь тоже ничего нету. Нифига там мусора. Вон там есть какие-то углубления внизу. Вон тоже рисунки. О, вот это вообще шикарно. Фараон египетский изображен. Сейчас такую реально древность ощутил просто из этих рисунков. Интересно, вот здесь можно вообще залезть. Вот здесь, интересно, не осыпется, если я полезу. Как-то я не уверен.
Вот здесь, смотрите, такой говорит, другой камень, уже красный. Отличается от этого желтого камня. И вот такой прям ровный здесь блок лежит практически. Да, все это очень впечатляет, конечно. Поражает вообще воображение, как это все было вот построено. Здесь смотрите, как интересно. Другой камень, красный, он ровный. То есть изначально она такая, что ли, была? Это интересно. Просто он отличается, вот этот красный камень от другого, вот этого желтого, из которого здесь все остальное сделано. Смотрите, он как верблюды здесь интересно сидят. Так, ноги поджали здесь. Да, они здоровые так-то вообще. А вот и вход в пирамиду. Это в самую маленькую, получается, Микерина. Ну вот она, самая большая пирамида Хеопса. Теперь без тумана. Отличная видимость. Вот теперь сфинкс поближе и без тумана.